Цихтичних клінічних протоколів і щодо захисту медичного персоналу, який працює в закладах е інфекційних, е тому я попросила е власне вас всіх погодити і внести спеціальне засідання е комітету, тобто грубої стіл за вашою участю, вже починаючи з вересня місяця щодо стану надання допомоги інфекційним е пацієнтам, що щодо стану захисту. Роботи лікарів та медичного персоналу і ті, які працюють з пацієнтами з снідом, із туберкульозом з іншими закорюваннями. Тому власне це ну не все, що надано в звіті, воно не все відкриває справді проблеми, які існують. Тобто, звіт ми взяли до уваги і пропозиції. Будь ласка, уважаємо колеги. Та без цих коли ми слухаємо такий чоти. в котором за 8 лет процент выполнения этой программы составляет всего лишь 80%. Не выполнение, а 20% выполнение. Это просто, это ужасно, это стыдно, это подло. И за этим 20% выполненной программой есть определенные чиновники, которые сегодня где-то на других местах работают, где-то, может быть, в Канаде проживают или в Грузии. Это я сейчас озвучу, это фамилия, это мытник министра, экс-министр, экс -министр, это Емец экс-министр Квиташвили. Вот они должны за это обязательно отвечать за то, чтобы они выполнили госпрограмму на 25%. А те цифры, которые уже цитировала Ольга, Вадимовна, что мы теряем 350 детей и каждый второй ребенок умирает от тяжелого инфекционного заболевания, потому что отсутствуют медикаменты, потому что нет профилактики, потому что это право не выполнялось 80%. И по тем параметрам читать просто не представляется возможным. И я предлагаю не взять такую программу Давидова, а немедленно отправить ее в СБУ, и Генеральную прокуратуру за нашей подписью для того, чтобы были приняты меры к тем, кто вот так относится халатно к своим обязанностям. Поэтому мое предложение прошу голосовать.